Итак, всем привет. Сегодня буду менять колодки задние на Hyundai Solaris. Проехал я 107 тысяч на заводских колодках, на стоковых, стандартных. Сейчас подкупил самые простенькие, в районе 500 рублей. Задние не так часто колодки меняешь, поэтому... Чтобы не стал заморачиваться с ценой, попроще выбрал такие вот комплектик. И вот сегодня будем менять. Посмотрим, что и как. Первый раз я меняю их на этой машине. Итак, вот в таком состоянии, значит, у нас колодки с одной из сторон. Старая, новая. Сразу. Птичья, конечно, есть. Но до сигнализатора, в принципе, место еще здесь есть. То есть, ну, эта сторона не стала еще. Пока что нас предупреждать о том, что пора менять. Но я решил не затягивать, поменять. Вот. Одну сторону у нас готова. Итак, значит, сняли мы колесо. Сейчас наше действие. Откручиваем два болта. Откручиваем два болта направляющих суппорта. Верхний и нижний. И у нас вот эта тормозная группа, она выскочит.
вот эти пазы. И по часовой стрелке мы его закручиваем и одновременно давим, туда отапливаем. Такого специального ключа у меня нету. Ну я кто чем, я приловчился плосканками обычными. Есть, у вас есть еще, можно попробовать, которые круглозубцы. То есть вы круглозубцы ставите в пазы и начинаете проворачивать. Ну, я приловчился обычными плосканками. Беру вот за эти усики и начинаю вкручивать. Ну, в моем случае крутится неплохо, свободно. И практически я даже не давлю на суппорт. Оно идет, как бы закрутка сама фактически закручивается. Все, вот таким вот образом нам нужно вкрутить суппорт до того момента, чтобы он у нас оделся на наши колодки. Ну вот когда сорвал уже, оно вообще свободно пошло. Вот у нас уже вкрутилось, резиночка поддавилась. Надо померить сейчас. Может быть, уже даже у нас оденется. Да, все свободно у нас. Так, ну все, суппорт ставим на место. Все у нас подошло. И обратно закручиваем. Болты. Ну вот без таких каких-то специальных приспособлений, с помощью обычных пассатижев можно закрутить, поменять задние колодки. Ну все, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и пока-пока.